Всем привет! Сегодня мы поиграем в метель. Я вам честно признаюсь, да, я играл в секретную метель, получил вот столько всего. Я все получил, все, что возможно. Это все на Хэллоуин, на Новый год. Так что вот так. Но мы начинаем к делу. Я хочу вам показать, как же пройти без каких читов, никаких вообще. Пройти Эмили концовку, но увидев Макса. Поехали. Ну все, нажимаем. Так, поехали. Есть ручка, уже хорошо. Это очень хорошо. Давай вот так вот. Тут ведро или что? Да, тут ведро, отлично. Да блин. Так вот берем ведро. Открываем холодильник. Набираем ведро. Ну и сейчас будет фокус. Все, ребята, фокус-покус сработал. Теперь быстренько. Я забыл сказать, что я хочу быстро пройти, то чтобы ролик не затягивать. Все, приготавливаемся. Быстренько. Ножницы. Рычаг. Быстрее, быстрее, быстрее. Самое главное, рычаг. Быстрее. Yes. Фух. Фух. Ты запарился. Так. Я надеюсь, он ничего не заметит. И... Фух. Пронесло. Сейчас мы пойдем наливать ведро с водой. Давай все бежим. Все, потом положим. Пустая масленка. Масленка с маслом. Бежим. Все. Было все как там. Все, ребята. Я офигею, если что-то не так будет. Я просто офигею. Потому что я не помню, что я что-то оставил. Все, ребята, ждем. Нет. Что я оставил? Я ничего не оставлял. Вроде ничего не оставлял. Пока у меня 0 раз пойму. Я думаю, я все идеально сделаю. Так, давай, шуруй. Так, а что дальше? Вспомнил. Так, вырубаем тут 24 вольт. Все. Все. Плоскогубцы. Быстрее. Рисковать не буду. Так что не буду плоскогубцами взаимодействовать. Фух. Так.
Ну что, ребята, начинается это. Сейчас будет экшен. Давай, шуруй за Максом. Все равно не успеешь. Раз, два. Давай пока раствором заберем ключ-карту. Блин, мы сейчас не успеем. Ребята, 4, 7, 3, 9. 4, 7, 3, 9. 4, 7, 3, 9. Ключ-карта. Все, если что, откроем. Все. Фух. Все, ребята. Начинается самое главное. Да. Да, из-за меня. Я же ему рычажок дал. Давай, открывай, Макс. Ну, открывай. Ну, живо открывай канализацию. Он меня сейчас поймает. Все, давай. Ну что, Макс? Здорово. Ну что ж, мы сбежали с Максом. Да сколько же это времени? 5:44. Нормально. Ну что ж, мы сбежали. С вас подписка и лайки. Пока.